Мы запланируем любовь. Давай на май. Май так чудесен, так юн, так свеж и так прелестен. В нем много чувств и много песен. Мы будем бегать босиком по лужам, как смешные дети, и целоваться под дождем, и засыпать лишь на рассвете. А может, лучше на июль? Представь себе, жара и стома, все дни томиться напролет, все ночи ночевать не дома. И будет солнце в волосах, и платье легкое из ситца, и след черешни на губах. Ах, летом радостно влюбиться. А знаешь, и сентябрь хорош, приятна первая прохлада, багряных листьев первый дождь, как предвкушенье листопада. Еще не время для пальто, уже не время летних платьев. Вдвоем уютно и тепло в осеннем времени объятий. А может, все-таки зима, пора январской веры в чудо. Вдвоем в мороз сходить с ума, вдвоем лечиться от простуды. И будет жаркий плед и чай с вареньем сладким из черешен. И жизнь похожая на рай, но только по-земному грешна. Планировать любовь? Смешно. И непростительная шалость. Она одно, что нам осталось, что нам обоим суждено. Откладывать любовь? Грешно. И перед Богом преступление. Она небес благословенье, что людям на земле дано. Считает Кронос счетовод мгновенье жизни скрупулезно. Любить пока еще не поздно, в любое время, круглый год.